Здравствуйте, дорогие друзья! Я рада вас приветствовать на моем канале. Сегодня в данном видео я готовлю восхитительный творожный пирог сердечки. Пирог с клубникой в данном случае я готовлю, но можно его готовить с любыми ягодами и фруктами. Пирог необыкновенно вкусный, воздушный, легкий, посредством получается недорогой и готовится очень просто и очень быстро. Для пирога мне понадобится 400 грамм неочищенной клубники. Клубнику нарезаю вот таким образом, чтобы у нас проглядывались уже как бы сердечки, и отставляю пока что в сторону. Форма у меня здесь диаметром 28 сантиметров. Большая форма. Я ее смазываю буквально 5 граммами сливочного масла, насыпаю также 1 столовую ложку муки, обсыпаю все боковины обязательно формы, лишнюю муку удаляю и подготовленную уже заранее форму отставляю в сторону. Это сделать необходимо, потому что тесто готовится очень быстро, чтобы потом не тратить на это время. 4 яйца среднего размера, щепотку соли обязательно добавляю туда, 16 грамм ванильного сахара. Разбиваю яйца просто в меланж до состояния пены и добавляю туда 180 грамм сахара. И взбиваю всю эту яичную смесь примерно 2-3 минуты, не дольше. Дальше взбивать нету смысла. Добавляю сейчас в тесто 200 грамм пастообразного творога. У меня в данном случае творог 5% жирности. Вы же можете и 9% творог брать. Если у вас нет пастообразного творога, вы можете обычный творог протереть через сито, либо же пробить его погружным блендером. Перемешиваю просто сейчас до однородности яичную смесь с творогом. И добавляю сейчас в эту смесь 140 грамм, говорю в граммах, растительного масла без запаха. Все это просто также перемешиваю. Тесто это разжижится, это нормальное его состояние, ничего здесь опасаться не нужно. И просеиваю сейчас в тесто 360 грамм муки. Также к муке я сразу же добавляю 12 грамм разрыхлителя. Это пропорции идеальные на форму именно 28-30 сантиметров в диаметре. На другие формы я вам напишу все в описании. То есть там все очень просто. Если вам нужно, допустим, на 20 сантиметров в диаметре, просто вдвое меньше всех продуктов нужно брать. Там все элементарно просто. Все сейчас перемешиваю просто до однородности, ничего долго не взбиваю. Тесто будет достаточно подвижным, это нормально. Оно не забито мукой, здесь идеальные пропорции для этого теста. Собираю все со стеночек миски, еще раз проработала миксером. Тесто, как я уже сказала, вот такое вот не очень стабильное. 4 ложки столовых теста я откладываю в миску. Здесь у меня просто мука была, и я откладываю тесто в эту же миску. В эти 4 столовые ложки теста я просеиваю 1 чайную ложку с горкой какао-порошка для выпечки и перемешиваю. И я намеренно туда не добавляю жидкость, то есть молока я дополнительно не добавляю вот в это шоколадное тесто. Это я делаю для того, чтобы у меня сейчас вот эти островки шоколадного теста, когда я их буду выкладывать уже в форму, не растекались, потому что тесто, как я уже сказала, подвижное, вот это светлое. Во вкусе это никак не будет чувствоваться, на консистенцию пирога это тоже никак не повлияет. Но зато у нас вот эти островки будут очень хорошо видны при разрезе. Можете по-другому как-то делать, если вам хочется. Но мне хотелось сделать именно вот так. Больше какао-порошка я здесь не советую ни в коем случае добавлять. Вкус вот этих шоколадных островков очень деликатный. Вот именно в этом пироге. То есть он очень ненавязчивый. Есть легкая очень шоколадная нотка, она будет присутствовать, но она не перекрывает собой нежнейшее творожное тесто и вкус ягод. Таким образом, с промежутками я выложила все островки. В центре я тоже обязательно выкладываю 1 ложку теста. И вот эти вот промежутки между этими островками шоколадными я заполняю уже белым тестом. Также выкладываю ложкой, делайте это очень просто. Светлое тесто, оно более подвижное, чем шоколадное, поэтому оно очень хорошо распределяется по форме. Духовка у меня уже заранее разогрета обязательно на 175 градусов Цельсия. Это важно очень сделать, потому что всегда печем всю такую выпечку, кексовую, любую, только в заранее разогретой духовке. Часто спрашивают в комментариях, поэтому делаю акцент на этом. Сразу отвечаю на вопрос в комментариях. Это также можно выпекать и в прямоугольной форме. Для этого подойдет где-то форма 30 на 20 сантиметров. Вот для такого количества продуктов. Поначалу может показаться, что теста как-то мало, но здесь его оптимальное количество, потому что пирог хорошо очень поднимется. В центре он будет где-то около 6 сантиметров высотой. Но в то же время нам нужно, чтобы тесто это пропеклось, и чтобы ягоды у нас уже не превратились просто в кашу при выпечке.
Это очень важный момент. Бережно, аккуратно я распределяю все светлое тесто, чтобы закрылись все эти островки. Распределять это лучше всего вот так силиконовой лопаткой и следить за тем, чтобы все-таки вот это шоколадное тесто не смешивалось с белым. Когда я разровняла уже верхушечку, я выкладываю вот таким образом всю клубнику на тесто. Здесь очень важный момент, когда вы будете выкладывать клубнику. Будет хотеться, чтобы всю клубнику выложить ягодка к ягодке, но обязательно нужно оставлять пространство между ягодами, иначе потом они уже при выпечке будут выделять сок, и этот сок, он как бы у нас протечет вот на эти промежутки, и вот этот рисунок красивый у нас уже нарушится. Ягоды я ни в коем случае не погружаю в тесто. То есть они как бы слегка приподняты. Вот как я их выкладываю, я их не придавливаю ничем. Поэтому как они вот выложены, так они и находятся на тесте как бы. Потому что тесто сейчас начнет очень активно подниматься, и ягоды распределяться идеально просто по поверхности пирога. Выпекаю я этот пирог сейчас в заранее разогретой духовке при температуре 175 градусов Цельсия на режиме вверх-вниз, без конвекции, на среднем уровне. В моей духовке он выпекался у меня 45 минут. Первые 40 минут я духовку не открываю даже, потому что я знаю, что в моей духовке вот столько времени мне нужно. То есть хотя бы первые полчаса духовку не нужно открывать. Многие боятся вот таких пирогов, открытых с ягодами, но когда вы увидите, что серединка у вас уже поднялась, и минут 10 хотя бы она у вас уже не опускается, вот серединка пирога, тогда проверяйте ее на шпажку. И, естественно, он у вас подзолотится сверху. Итак, пирог у меня испекся. Я ему дала сейчас остыть до комнатной температуры. Он слегка у меня еще такой теплый. Извлекаю его из формы. Сняла пергаментную бумагу с донышка. Положила его также обратно на дно формы. Этот пирог очень стабильный, как вы видите. То есть он еще остыл не до конца, но его прекрасно можно взять в руки. Он очень стабильный, но в то же время на вкус и по консистенции очень воздушное и легкое тесто. Посыпаю здесь по желанию сахарной пудрой. Ягода, она сразу у нас становится более сочная благодаря сахарной пудре, и она сама по себе будет видна. Пирог нежнейший. Нарезаю его очень бережно, чтобы не повредить сверху рисунок, потому что хочется, чтобы он был красивым и внутри, и снаружи этот пирог. Пирог удивительно просто вкусный. Он очень нежный, очень воздушный, он не забит мукой. Готовится из самых бюджетных и простых продуктов. Как я уже сказала, вы можете здесь использовать абсолютно любые ягоды и фрукты. Если у вас будут экстремально кислые ягоды, я вам советую, конечно, немного больше, грамм на 30 сахара добавить в тесто. Пирог этот прекрасно надламывается вилкой. Он также прекрасно хранится и в холодильнике, как мы обычно храним пироги, и на следующий день он долго не черствеет. Сразу отвечу на вопрос в комментариях. Если вы хотите заменить растительное масло на сливочное, следует брать столько же растопленного сливочного масла, добавлять его в этот же момент в тесто. Граммовки на более маленькие формы я также укажу вам в описании к данному видео. И я надеюсь, что видео было полезным и познавательным. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Я всем желаю больших успехов и до встречи в новых видео.